Друзья, всем привет! Сегодня мы расскажем вам о том, как Димаш снова спел на Первом канале в России. В телепередаче «Точь-в-точь» пытались повторить вокал Кудайбергена. Как жюри в образе ангела отозвалось о манере пения Димаша. И какова была реакция продюсера певца Каната Айтбаева. Однажды нам уже предсказывали появление казахского певца в телепередаче «Маска» на канале НТВ. Даже называли претендента Димаша. Казахский певец действительно появился на сцене, но не Димаш, а Анатолий Цой. Выступление Димаша Кудайбергена состоялось, но еще в более рейтинговое время – вечер воскресенья в шоу перевоплощений «Точь-в-точь», и притом дважды. Сначала был продемонстрирован фрагмент оригинального выступления Димаша с песней «Любовь уставших лебедей», чтобы напомнить зрителям, еще, возможно, незнакомым с творчеством Кудайбергена, как поет артист, дабы те сами смогли сделать выводы. А потом уже была показана кавер-версия с полным перевоплощением артистки Валерии Ланской в образ Димаша. Было все – и лебеди, и любимая мелодия, но чего-то не хватило. Не хочется называть номер Валерии пародией, но все-таки это первый подобный вариант, когда была предпринята попытка приблизиться и повторить манеру пения и передать сценический образ Димаша, чем уже выказано уважение к творчеству певца. Кроме того, в аналогичных передачах показывают копии только очень известных и уважаемых артистов, тех, кого можно сразу узнать по неповторимой манере пения. Мы помним, что и сам Димаш не раз с большим мастерством повторял сценический образ его любимого певца Майкла Джексона, и его вокал, и лунную походку, и танцевальные движения. Такие номера Димаша – дань уважения к творчеству кумира. Итак, что ценно в телепередаче «Точь-в-точь»? Прежде всего, приятно, что все судьи оказались компетентны и знают, как именно поет Димаш. Номер Валерии Ланской был настолько неожиданным и непредсказуемым, что большинство судейского состава восхищенно хвалили исполнительницу. Похоже, всем понравилась сама идея показать Димаша, что не может не радовать. Трое судей единогласно поставили высшие 5 баллов Ланской. Судью шоу Леонида Ярмольника номер буквально окрылил. Он даже надел ангельские крылья и вещал уже в образе небожителя с крылышками за спиной. Добрым ангелом был не только Ярмольник, но и двое других судей. Все хвалили и сам номер Валерии Ланской, и попутно творчество Димаша. Максим Аверин сказал, что Димаш обладает магией, а сам он подобен человеку-птице. Но вот Максим Галкин, несмотря на общее ликование, наблюдал за выступлением Валерии с весьма серьезным видом. И когда подошла его очередь высказаться, быстренько вернул всех судей в жестокую реальность. «Вы меня простите, но это было ужасно, ужасно», – сказал он. Далее Максим лаконично, но точно рассказал, что повторить Димаша не только невозможно, но и просил впредь других артистов не браться за подобные номера. Он отметил, что Димаш поет свободно, а Валерию сравнил с паровозом и поставил только 3 балла, чем вызвал бурю негодования в зале. Несмотря на низкий балл, поставленный исполнительнице, все-таки Максим оказался максимально прав, потому что видел живые выступления Димаша во время 2 концертов, которые сам же и вел. Конечно, как никому, Максиму Александровичу видно, что у Ланской не получилось точь-в-точь изобразить Димаша. Впрочем, это совершенно бесполезная затея.
Да, таким Галкина мы давно не видели. Согласитесь, Максим всегда в любых ситуациях просто душка, славится добрыми отзывами о выступлениях артистов, всегда мило беседует с детками в передаче «Лучше всех», ну и, конечно же, Галкин, будучи пародистом, как никто знает толк в этой профессии, может заслуженно похвалить артиста, но не в этот раз. Максим Александрович и его супруга Алла Пугачева всегда ценили высокий уровень вокала казахских исполнителей. Как не вспомнить, что перед предпоследним концертом Аллы Пугачевой в 2019 году были приглашены лучшие певцы на концерт «Подарок для Аллы». Среди популярных исполнителей был и Димаш Кудайберген, на тот момент только начинавший завоевывать российскую сцену. Уже тогда Максим Галкин, представляя Димаша, высказался очень лестно о его таланте. Потрясающий тандем, невероятная песня. Давайте вспомним и великого Батырхана Шукенова с группой А-студио, которых Алла Пугачева тоже взяла под свое крыло и обеспечила условия для работы в России. Мы не забыли добрые слова Максима и Аллы Борисовны о Ержане Максиме после того, как на Первом канале в шоу «Голос дети» юному певцу вместо законного первого места, увы, дали второе. Но вернемся к шоу «Точь в точь». Несмотря на разные оценки номера Валерии Ланской, тактичный продюсер Димаша Канат Айтбаев поблагодарил артистку. Спасибо за выбор песни, Валерия, удачи! Согласитесь, друзья, что это уже новый уровень популярности Димаша. Жаль, что Валерии Ланской Максим поставил низкий балл. Это оценка не Димашу, а попытки изобразить его. Однажды в далеком прошлом даже классики жанра не смогли повторить себя. Вот какая забавная история произошла в США. Проводили конкурс среди актеров, и нужно было повторить образ Чарли Чаплина. Выступал сам Чарли, и представьте себе, что великий актер тогда смог занять только второе место. Так что давайте поблагодарим Валерию за смелый шаг. Она показала свое видение образа Димаша. По-женски доброе, но без магии вокала Кудайбергена. Напишите в комментариях, почему у Валерии не получилось показать Димаша точь-в-точь. Друзья, всем большой рахмет!